утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Умывайся, Шишкин лес. Ох, какой красивый меч получился. И корона просто загляденье. Ой, а я тоже такую корону хочу. А, Шунечка, привет. Привет, Зубок. Я так и знал, что ты не откажешься мне помочь. А в чем тебе помогать надо? А, тебе надо принцессой стать. Я сказку придумал про Зубка, принца и прекрасную принцессу. Хочу ее сыграть на празднике, всем нашим показать, а? Вот здорово! Всем привет, а мне с вами можно? О, Коксик! Здравствуй, Коксик! Привет! Ты правда хочешь в моей сказке участвовать? Ну, конечно! Кто же от этого откажется? Ура! Ура! Здорово! Втроем нам еще интереснее играть будет! Так, а для меня есть какая-нибудь роль? Ну, конечно, есть! Еще какая? Ты будешь Коксик-разбойника играть! Ух ты! Да, а еще ты будешь принцессу в темнице держать. Ой, здорово! Принцессу? Ну, да. Я не хочу в темницу. Да не волнуйся, Шунь, это же сказка. И потом ты там недолго посидишь. Все равно не хочу, это же скучно. А ты это, ты в окошко смотри. Да? Песенку пой. Я тебя быстренько освобожу. Сама знаешь, какой я храбрый и ловкий. И к тому же у меня, о, видишь, какой меч. Ну, ладно. Вот и здорово, вот и договорились. Так, все готовы? Готовы, да, готовы. Да. Тогда начинаем. Начинаем! Возле башни я хожу и принцессу стражу, потому что вместе с ней мне гораздо веселее. Ах, как грустно здесь сидеть, грустно все в окно глядеть, но я все же не скучаю, принца в гости поджидаю. А, вот и я! Я здесь! Освобождай меня скорей! О, берегись, разбойник! А. Погоди, погоди! Здравствуй, храбрец, а ты кто такой будешь, а? Ты что, не видишь? Я отважный принц, сейчас как... Мечом махну, сразу голову с плеч снесу. Что случилось? Шуня, да? Я так сюда торопился, что даже меч дома забыл. А как же ты теперь разбойника победишь? Как? Не знаю. Вот, сразу и видно, что ты никакой не принц. Так, почему это я не принц? Да потому что... Настоящие принцы такими не бывают. Они всегда вежливые и воспитанные. А ты приехал, не поздоровался, слова доброго не сказал. Да и королевского секрета, я вижу, тоже не знаешь. А что это за секрет такой, интересно? А он очень простой. Секрет в том, что добро всегда сильнее зла. Иногда и разбойника можно победить одним добрым словом. Мне об этом Еноточ... Придворный один рассказывал. Правда? Ну ладно, была не была. Сейчас соберу всю свою храбрость и попробую по-нашему, по-королевски. Здравствуйте, уважаемый разбойник. Ну, здорово, коль не шутишь. Какие уж тут шутки, если я 3 дня и 3 ночи до вас добирался. Все, мою знакомую принцессу искал. А я тут, освободи меня скорее. Видите, уважаемый разбойник, не хочешь принцесса у вас в темнице оставаться, домой просится. Так что будьте добры, отпустите ее, пожалуйста. Нехорошо маленьких обижать. Ну, нехорошо там, но, конечно, нехорошо. Но только как же мне-то быть? Ну вот отпущу я принцессу, а сам опять один останусь. Знаешь, как грустно одному-то дома сидеть. А вы не сидите, вы к нам в гости приходите. Мы вместе на качелях покачаемся, леденцами угостимся и разные игры поиграем. Да. Правда? Это вы мне
Свою дружбу предлагаете, что ли? А почему не предложить? Если, конечно, вы, уважаемый разбойник, добрым станете и никогда обижать никого не будете. Да как ж тут не стать, если у меня друзья-то появились, да еще такие замечательные. Обязательно стану добрым с друзьями-то. Все возможно. Вот здорово! Эх, принц, победил ты меня своей добротой да вежливостью. Отпускаю принцессу. Ура! Ура! Получилось! Спасибо. Пожалуйста. Будьте любезны. Слова эти очень и очень полезны. Они как улыбка для наших друзей. Без них превратились бы мы в дикарей. Слова эти очень понятны и каждому в мире приятны. И каждому в мире приятны. Вот так сказка получилась. Но совсем не такая, какой я ее придумал. Ну и что? Зато она обязательно понравится всем нашим. Да. А я думаю, что им особенно интересно будет про королевский секрет узнать. А я теперь тоже его запомню и всем своим знакомым о нем расскажу. Вот это да! Молодец, Зубок! Эх, жаль, что твоя сказка кончилась, и с ребятами пора прощаться. До свидания, мальчики и девочки! До встречи! До свидания, ребята! Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулась облакам, новый день приходит к нам.